Всем привет! Сегодня посмотрим, что уже стучится в вашу дверь, что спешит изменить. Если не все, то очень многое. Иногда бывает так, что перемена какая-то или что-то новое буквально рядом с нами, но мы это не замечаем. Вот под фразой «стучит в вашу дверь» я как раз подразумеваю этот момент. Что сегодня рядом с вами и что готово уже ворваться в вашу жизнь? И по каким причинам вы сегодня этого не замечаете или не готовы принять это? Давайте посмотрим сегодня вот такие моменты. Будет достаточно глубокий расклад. Копнем, в общем, что называется, поглубже, чтобы понять причины. Ведь человек, который четко понимает причины происходящего, уже наполовину решил свои проблемные моменты. Итак, что же стучит в вашу дверь сегодня? Ух. Тройка мечей, первая карта. Ну, это какие-то переживания ваши эмоциональные. Вы очень эмоционируете относительно какой-то проблемной ситуации, возможно. Или же вы что-то восприняли очень тяжело. Может быть, новость какая-то была. Здесь молния мне. Молния, как будто врывается что-то в ваше пространство. Это неприятный сюрприз, это какой-то событийный поворот, который, скажем так, обнажил какие-то проблемные моменты. Ну, в общем, в прошлом была у вас ситуация, которая вас неприятно удивила, шокировала, вот именно потому, что не было выхода, да, вот как будто вы к стене прижаты обстоятельствами. И невозможно ничего изменить. Поэтому вы очень переживали, восприняли это очень близко к сердцу. Ну, сейчас обновление. Вот по карте Дурак я могу сказать, что сейчас восстанавливаетесь вы понемногу. И в данный момент уже вы успокоились, вы уже более адекватно оцениваете события. И вы пойдете дальше. Вот стучится что в вашу дверь? Ну, что-то, что натолкнет, возможно, вас на какие-то действия, потому что рыцарь жезлов здесь карта. Это карта действий. Каких-то действий вам стоит ожидать. Ну, вернее, как сказать, вы действия какие-то сделаете, да, совершите какие-то шаги, и, соответственно, ждать вам перемен. Перемены придут. Перемены придут. Что спешит к вам уже? По тузу жезлов спешит к вам что-то важное, что-то, опять же, эмоциональное. Вот вызовет у вас какая-то информация, или какая-то новость, или бумага какая-то, или вот начало развития этой ситуации по другому витку, как бы вызовет у вас эмоцию, просто взрыв эмоций, я бы сказала, да. Жезла огненная, такая стихия. Но вы знаете, радость будет, радость. Вот как-то переживали вы так сильно, и через себя это все пропустили, но по итогу, вот смотрите, здесь радость, здесь благополучие, здесь торжество истины. И даже, знаете, как-то не по себе от того, что вы так переживали, вы это так восприняли тяжело, но по итогу все так хорошо заканчивается. Хорошо, а в чем тут суть ситуации? Почему вы так переживали? Почему? Почему? Десятка кубков. Десятка кубков. Ну, карта неплохая вроде как, все не... Да, ну тут мера ответственности вашей. Вы человек очень ответственный. Вот десятка кубков часто трактуется как ответственность. Даже я бы сказала, что такая гиперответственность. То есть планка серьезности вашей относительно каких-то ситуаций по жизни, она очень высока. Если что-то случается внеплановое в вашей жизни, вы как-то очень переживаете по этому поводу. Но вот здесь что-то такое произошло, что вас подвело, понимаете, вот к какой-то черте, какой-то черте.
Ну, тут вот как какая-то проблема возникла, и вы как будто не знаете, что делать. Хотя вот вы человек, я вижу, что вас очень трудно в угол загнать. Вы человек, который, в общем-то, умеет по жизни решать задачи, да? Но здесь такое что-то, что вы загнаны в угол, и вы вот пошли изучать ситуацию. Пошли в интернет или какую-то литературу изучать, или консультации где-то получили, может быть, да, ну, чтобы разобраться вообще в сути, понять, почему так, да, происходит. Что здесь, обман какой-то был, интрига какая-то? Ну, конечно, интрига. Какая-то негативная ситуация, которая была создана вам. Возможно, это какая-то месть. Вот часто пятерка мечей проигрывается именно так. Месть. Месть, либо банальная зависть. Но вот больше как месть мне идет. Кто-то вам за что-то отомстил. Вы, может быть, и плохого никому ничего не делали. Но люди, знаете как, бывает, что мстят просто за чей-то успех. Может быть, кто-то узнал, что у вас там успех какой-то, благополучие. Где-то вам просто повезло. Какая-то счастливая случайность произошла в вашей жизни. И вот вам как бы решили испортить малину, чтобы успех ваш не был полноценным. Хорошо, как ситуация эта трансформируется тяжелая для вас по итогу? Вот что при пороге уже, какие перемены? При пороге у вас деньги. Если это касается денег, вы получите долгожданные деньги. К вам идут денежки по девятке пентаклей. Такая неплохая сумма. Не очень большая, но не очень маленькая, скажем. Ну, не лишними они будут вам, эти денежки. Также эта карта часто говорит о необходимости изучить вопрос более глубоко. Здесь книга, здесь какой-то новый подход нужен. Здесь, ну, как бы само по себе будет так происходить, что эта ситуация выйдет на какой-то новый уровень, потому что окно это всегда новый уровень, новый виток. То есть как было, уже не будет раньше. Все, что могли, вы там уже достигли, добились, что там вы искали, какую-то справедливость искали, какие-то ответы на свои вопросы. Далее идет уже результат какой-то. Ну, результат неплохой для вас лично, да. Во-первых, это деньги, у кого денежная ситуация. Если денег не касается, это выход ситуации на новый виток, это уже подъем вверх, это может быть обращение в вышестоящей инстанции, это может быть самостоятельное изучение этого вопроса. И это уже принесет вам конкретный результат. То есть вы уже как бы вот по девяточке становитесь на путь, который действительно принесет реальные результаты. То есть что такое девятка? Чем она отличается от цифры 10? 10 это начало уже новой дороги. Это когда человек уже практически перешел черту и начал новый путь какой-то. Или новый виток в ситуации начал. А девятка это как бы еще пока такое промежуточное состояние. Но оно уже говорит об удаче. Оно говорит о том, что вы на верном пути. Девятка – число удачи. Вы какой-то, может быть, новый путь изберете. Потому что вот так, как вы хотели разрешить эту ситуацию, у вас не получилось. И вот будете выбирать какую-то новую дорогу. Но это подъем. Это подъем и это остановление на пути, где вы найдете то, что ищете. Это правильное направление. Ну-ка еще что карты нам скажут здесь. Семерка пентаклей, опять пентакли. Ну так к вам идет что-то, к вам идет удача, ресурс, деньги идут. Но не сразу. Вот семерка пентаклей, она, знаете о чем? О том, вот что посеешь, что пожнешь, да? То есть вот насколько верны будут ваши ставки, насколько правильными, грамотными будут ваши действия далее. От этого будет зависеть результат. То есть дальше уже просто эмоционировать, просто переживать не получится. То есть задачу надо решать. Вы попытались как-то вот этот вопрос разрешить, скорее всего, конфликт какой-то произошел здесь. Здесь выброс эмоций. Но все, эмоции выброшены, вы успокоились, вы поняли, что это просто были ваши попытки пробить стену, но это ни к чему не привело. Теперь надо уже решать задачу. То есть теперь вы понимаете, что это, да, проблема,
которую надо решать. Здесь нет смысла эмоционировать и так переживать, пытаться искать правду. Ну, поймите, мы правду не можем найти в этом мире так быстро и вот восстановить ту справедливость, которую хочется восстановить. Потому что правда у каждого своя. Вот в чем проблема. Если бы был какой-то определенный закон, да, вот делать вот так всем, и все, и никаких нареканий, наверное, было бы проще жить. Хотя это тоже еще вопрос. Проще ли было бы? Ну, мир у нас так устроен, что люди обладают разными наборами энергии, и кто-то и обманывает, кто-то и манипулирует. В общем, каждый выживает, как сам считает нужным, да. Поэтому у каждого своя правда, и то, что вы пытались кому-то что-то доказать, ну, это ни к чему не привело. Ни к чему не привело. Вы можете эту проблему решить однозначно, у вас прогноз хороший, но от вас многое зависит. Именно от ваших действий, от вашего сценария, который вы себе запланируете, от серьезности, правильности, грамотности того подхода, который нужно здесь сделать. Хорошо, совет вам в этом случае, чтобы добиться все-таки своего. Что вам надо сделать? Ну, что сделать? Вам надо выбраться из каких-то ограничений. Чем-то вы себя ограничиваете. Чем? Ну, как-то вот наивные вы иногда, как ребенок, да? Паш. Наивность, инфантильность, какой-то такой, какая-то вера в душе, ну, такая иллюзорная вера в то, что кто-то одумается, кто-то там изменится, да, вот произойдет что-то само по себе. Нет, здесь вот в этой ситуации само по себе не произойдет. А почему? А потому что там как ловушка какая-то. Вы в ловушке оказались. Ловушка, понимаете? Ну, попались вы и все. И вот они так рассуждают. Ага, попалась или попался? Все, будешь здесь, да, будут твои ресурсы здесь. Что-то вы потеряли. Кому-то вы что-то отдали, или вот где-то вы оказались в каком-то безвыходном положении. Но вот по своей какой-то наивности, скорее всего. По наивности своей. Вы еще человек такой, знаете, вот по 8 мечей часто проигрывается как. Вы человек с таким повышенным чувством долга. Вы не любите быть в долгу, вы очень так остро относитесь к ситуациям, если вас кто-то, например, ставит в зависимое положение, вы с этим хотите расквитаться, да, вас это стесняет, вам некомфортно от этого ощущения, что вы вот кому-то должны или от кого-то зависите, вы стараетесь вот этот долг отдать очень быстро. И здесь так произошло, вы попытались отдать какой-то долг очень быстро, что-то вы сделали, как вот, чтобы сбросить какой-то груз, думали, что это все, это будет конец. Но в итоге произошло так, что вы попались просто. Вы отдали то, чего отдавать не надо было. И сейчас вам это возвращать никто не думает, не хочет. Может быть, это все-таки какая-то денежная история, потому что здесь много пентаклевых карт. Или вы кому-то помогли. Вы отдали свои энергии, свои силы, свои знания. Время свое ценное посвятили кому-то или чему-то, помогли, но ждали обратной связи. Часто вот люди, которые обременены вот этим повышенным чувством долга, ждут от других такого же уровня высокого ответственности, обязательности, педантичности, да. Но люди разные. И надо тоже понимать, да, кому делать добро. Иначе придется платить очень высокую цену. Что сейчас у вас и происходит? Вы платите высокую цену за оказанное доверие кому-то, кто не заслуживал этого доверия вашего. Кто не заслуживал вашей искренности. Вы по-честному хотите жить, и этого ждете от других. Но мир разный, люди в нем разные. Что изменит та перемена, которая при вашем пороге?
Но при вашем пороге победа, вы знаете. То есть борьба ваша, которая оканчивается победой. Что это изменит? Ну, во-первых, это успокоит ваше сердце. Во-первых, это позволит вам сбросить, наконец, этот груз, да, расквитаться с этим, закрыть эту дверь, наконец, причем закрыть плотно. Будет закрыта какая-то проблема или какой-то гештальт закрыт. Вот он, момент закрытия двери этой. Закончится это, закрывается. Все, это больше для вас не будет никакой проблемой. Что это для вас изменит? Ну, скажем так, это изменит отношение к вам. То есть ваша принципиальная позиция, а вы проявите принцип. Здесь вы пойдете на принцип. Вы уже готовы к этому, внутренне чувствуете, да, что назревает. Внутри вас вот это огромное желание просто принципиально пойти и забрать свое. Жестко, хладнокровно, расчетливо. Вот. Но именно эти качества, они помогут вам на самом деле вот вернуть то, что должно быть вашим. Наживете врагов, ну, я не могу сказать, что прям врагов, нет. Вы человек мудрый, вы человек грамотный, вы не будете действовать как-то так, чтобы нажить врагов. Ну, скажем так, недовольных будет много в вашей позиции. Претензий к вам будет много, каких-то вопросов. Причем, знаете, как будто все это взято, ну, ниоткуда, да, из пальца высосано. То есть какие-то недовольства, претензии, которые вроде как и высказать вам не очень уместно, да, но при этом вот как какой-то неприятный осадок у людей остается вот именно от ваших таких хладнокровных действий. Интересно, да, вот взяли что-то ваше, еще обижаться будут на то, что вы как-то жестко себя повели. Вот такие люди бывают, понимаете? Артисты. Артисты. Ну а что у вас не взять, если вы сами отдали, да? И причем они это считают нормальным. Вы должна или должен вот были это отдать. Что там вы отдали? Какой-то ресурс, кому-то что-то уступили или что-то с деньгами связано. Они это считали нормальным. Если у вас это есть, значит надо это отдать. Поделиться, да? А когда вы проявите такое принципиальное какое-то настроение, да, настойчивость проявите, чтобы в этом разобраться, в конце концов, и вернуть то, что вам причитается, это им не понравится. Это их обидит, видите ли. Итог, чем закончится эта ситуация для вас? Ну, для вас победой, а для кого-то недовольством, то есть дополнительными претензиями. Вы все равно отстоите то, что вот ваше, да, оно к вам вернется. Но надо понимать, что дальше эти люди будут пытаться продолжать прощупывать почву, искать, скажем так, ваши слабые места, на которые можно будет надавить или там ударить, да, то есть будут выискивать, как крысы, доставать что-то вот из-под из-под полы, как будто бы, да, то есть какую-то выискивать проблему опять на пустом месте. Ну, умеют здесь проблему сделать из ничего. Прям специалисты в этой области. Уж не знаю, кто эти люди, ну вот так. Так они живут или работают, не знаю. Итог, с чем остаетесь. Ну, вот уходите вы с результатом. Все-таки вот 8 кубков — это уход с кубками, да. Вот он уходит, да, ну, он уходит, в общем-то, с тем, что принадлежит ему. Еще одна карта на итог. Перемены, которые значительно облегчат вам жизнь. Значительно облегчат вам жизнь. Вы поймете, что вы начали эту борьбу не зря, если вот по вашей инициативе это все началось. Вы поймете, что это значительно упрощает вам дальше жизнь. То есть, смотрите, здесь было так, что хотел кто-то, чтобы ситуация пошла по их сценарию. Вы как бы уступили на какое-то время, пострадали сами, поняли, да, свою ошибку. Потом пошли на принцип, жестко определили претензии, получили что-то свое, и по итогу вы облегчаете себе дальнейшую жизнь. Вот так. Вы себе открываете дороги. Вот колесо фортуны, карта открытия дорог. На удачу, на благополучие, на новую жизнь.
Вот такой расклад. Надеюсь, что информация была вам полезной. На сегодня все. До новых встреч!